Всех приветствую. Сегодня я раздобыл вот такой холодильник. Ни за что не поверите, но мне достался абсолютно бесплатно. Затратил на него 500 рублей, и то на доставку. Пришлось Газель нанимать. Ну как нанимать, друг помог мне. Заодно и загрузили с ним и скинули. Ждите ролик с разбором. Всем удачи, всем пока.